Он рад постучать к вам, чтобы наполниться радостью и счастьем в вашей семье, так как в его жизни полоса неприятностей, и он никак не может из нее вырваться. Возможно, были потери собственности или даже друзей, родственников. Он очень тяжко переживает горе и печаль, тяжело работает. И в его жизни начинается новая полоса. Гремит его сексуальность, мягкость, умение жить для себя и праздновать. Дверь открывает работа, ваш жизненный успех.